Всем добрый день! Вы на канале Шитие Мое, меня зовут Оля, и я представляю вам свой новый комплект пальто плюс кепи. Сегодня я хочу сделать подробный обзор этих двух изделий. И я, наверное, все-таки начну с пальто, а далее перейдем уже на рабочий стол, и я покажу во всех подробностях свою кепи. Обратите внимание, какая она необычная, да, необычного кроя. Но все-таки я сказала, что начну с пальто. Я сделала подробный мастер-класс, начиная от моделирования, от базовой выкройки основы, и заканчивая, можно сказать, последней строчкой, то есть от первой точки до последней строчки. Подробнейший мастер-класс сегодня доступен в телеграм-канале «Швейная продленка». Вы можете перейти по ссылке в описании под этим видео и сшить себе такой комплект. Итак, начнем. Обратите внимание, здесь нет бокового шва, а есть достаточно широкий, назовем его подкройной бочок. То есть, смотрите, здесь у меня идет рельеф от проймы. Сюда остаток выточки я перевела, есть нагрудная выточка, немножечко скошенная. Вот она, вот он рельеф. Здесь его достаточно, то есть все линии достаточно хорошо видны, ну кроме, наверное, выточки, потому что я в каждый шов сделала, то есть вшила кант. Кант у меня тоже самодельный из эко-кожи. Я не сказала, что у меня здесь использовано две совершенно разные ткани, то есть это пальтовка, полушерсть и эко-кожа. Несмотря на то, что это такие разные ткани, выглядит это просто превосходно. Итак, возвращаемся к нашим швам. Значит, в каждый шов я проложила кант, вот так вшила. Вот он у меня идет даже через карман. Карманы достаточно широкие. Я очень люблю свободный, глубокий, широкий карман. Ну, мне нравятся такие карманы, не нравятся такие, что засунешь руку в карман, а там вот так вот только как кулачок помещается. Я очень люблю, что они вот такие вот достаточно глубокие и широкие. И вход в карман тоже достаточно глубокий. Далее, конечно же, у меня и со второй стороны точно так же. Перейдем на спинку. Значит, по спинке манекен у меня немножко не соответствует моей фигуре, поэтому, возможно, вот так вот немножечко он неправильно сидит. Значит, по центру идет шов, который тоже я вшила кант. Естественно, есть приталенность по центру спины. Выточки, они у меня перенесены, так как рельеф тоже сдвинут. То есть у меня выточки были где-то вот здесь примерно, они перенесены сюда и переведены в рельеф. Выточки талиевые, тоже здесь все приталено. По бокам нет приталивания, потому что здесь нет шва, я уже сказала, бокового, но приталивание, вот это вот, которое боковое было, я частично перенесла вот сюда в выточки. Поэтому силуэт пальто остается таким элегантным, скажем так, да. То есть, ну вот я думаю, что по рельефам все понятно. Теперь давайте перейдем к воротничку. Воротничок у меня цельнокроенный, то есть вот здесь у меня идет шов по спинке. То есть по задней половинке вот здесь вот идет шов, пришит воротничок только до плечевой линии, а дальше он идет цельнокроенный. Я сейчас расстегну пуговицы, но потом я еще застегну, и здесь у меня есть один маленький секретик, я обязательно его покажу. Здесь, кстати, у меня еще не прорезана еще одна петля, которую я хочу показать на видео, именно показать, как я делаю вручную петли. Почему? Потому что ткань достаточно толстая сама по себе. Во-вторых, она еще продублирована и еще и с двух сторон, то есть двойная, да, потому что есть у нас еще подборт. Значит, вот такой у меня подборт. Посмотрим. Воротничок, обратите внимание, тоже идет от подборта, вот он цельный. Я думаю, что так будет понятно. Здесь опять же тоже шов. И пришит он вот здесь к горловине по спинке. Такой яркий подклад. Или подкладка такая яркая, неважно, да. То есть мне захотелось сделать такой красивый акцент. Еще я хочу обратить ваше внимание на форму воротника. У меня он такой скругленный. Почему? Потому что здесь по краю у меня тоже проходит кант. Ну и чтобы сильно не заморачиваться,
с кантом вот здесь, в этом месте, да, чтобы вот эти углы, не заморачиваться с углами, я сделала такой скругленный. Это просто вот только из-за того, что я не захотела заморачиваться. Но форму воротника вы можете сделать какую угодно. Вы можете сделать вот так острый угол здесь, можно сделать побольше, можно сделать поменьше, можно сделать имитацию воротника с лацканом, да, то есть вот здесь вырезать раскеп какой-нибудь, вот такой вот уголочек, шире, уже, неважно. То есть вы можете воротник рисовать, какой вам вздумается. У меня же он скругленный, повторяюсь, только потому, что у меня здесь кант, и мне не хотелось с ним заморачиваться. А теперь я хочу снова застегнуть пальто и показать маленькие фишечки. Кстати, не сказала, что подкладка выполнена 100% так же, как и само пальто. Я имею в виду, сохранены все рельефы, за исключением свободы. На подкладке чуть больше свободы и по высоте, и по ширине. То есть и в длину, и в ширину. Теперь о нюансах. Итак, вот у меня такой погончик. Здесь он изначально вшит в окат рукава. Далее он идет сюда, по плечу, ровно по плечу. Здесь я зафиксировала ниткой иголкой. Вот здесь. И дальше погончик мой заканчивается опять же у плеча и фиксируется пуговкой. Обратите внимание на рукавчик. Рукавчик сидит совершенно идеально, без всяких заломов, без всяких перекосов. У меня двухшовный рукав. Вот он один. Он практически соединяется с рельефом, но здесь у меня просто невозможно сделать соединение вот здесь. Почему? Потому что там у меня еще кант. Кант у меня самодельный из эко-кожи, то есть он достаточно толстый, можно сказать, да. И, конечно же, еще и швы толстые, то есть сама ткань толстая. Приходилось там все и так высекать, но если бы я их еще и соединила, у меня бы тут просто была такая куча мала, можно сказать. Второй шов, вот он внутри, и он тоже не соприкасается вот с этим швом, ну то есть тут как бы даже так вот так задумано. Если, допустим, вы хотите, чтобы ваши рельефы совмещались, то вам нужно продумать это, когда вы будете моделировать. Ну и, конечно, не должно быть канта внутри шва. Далее, что касается рукава. У меня здесь есть ремешочек, который начинается, опять же, в одном шве. Вшит он внутри шва вместе с кантом. Вот здесь как раз тоже была сложность небольшая, но опять же все это высекла лишнее и надеюсь, что будет держаться все хорошо. И пуговка. Опять же, пуговка из основной ткани обтянута. Конечно же, то же самое сделала с другим рукавчиком. Вот он, пожалуйста. Далее, пуговицы на изделии я сделала из эко-кожи. То есть, чтобы перекликалось это все, смотрите, обратите внимание, на эко-коже пуговицы из шерсти, из основной ткани, так, ну я тут уже перекосила все пальто на манекене, а на шерсти, то есть на основной ткани, пуговицы из эко-кожи, чтобы они как раз вот выделялись, да, то есть такая перекличка, скажем так, кант, листочка на карманах, пуговки, поясочек на рукавах и погоны на плечах, ну и, конечно же, с кепкой. Еще у меня имеется вот такой ремешок, тоже самодельный, то есть я тоже его делала, и тоже он показан в мастер-классе. Вот так вот поясочек надевается. И вот здесь есть еще такие две шлевки, или как они еще по-другому называются, неважно, вот так вот. То есть поясок полностью самодельный, ну, конечно же, кроме пряжки. И он тоже перекликается со всеми вот этими вот, то есть эко-кожа с пальтовкой, да. Давайте поясок все-таки снимем, я покажу один маленький секретик. Когда я планировала это пальто, я говорила то, что я хотела бы, чтобы мое пальто было как бы многофункциональное. Да? Я имею в виду, что у нас на Сахалине погода нестабильная. У нас бывает, я имею в виду весной, бывает жарко, бывает холодно, бывает ветер, бывает безветренно. То есть и я хотела бы, чтобы мой воротничок именно вот в этом месте, мое пальто, было функциональным. Я могу приподнять воротник сзади, обратите внимание,
внимание, вот я приподнимаю, и он уже выглядит более таким, скажем так, солидным, да. Но если вдруг я захочу закрыть шею посильнее, потому что платочки не всегда шарфики спасают, да, я могу сделать вот таким образом. То есть одну половинку воротничка или лацкана, не знаю, как его назвать, потому что он у меня два в одном, могу заправить во второй, и получится вот так. Но если ничем не зафиксировать, то вот эта часть может вот так отходить. И у меня здесь вот она как раз изюминка, да, вот этот вот секретик. Сюда я пришила пуговку, которую не видно здесь. А с этой стороны у меня идет петелька, вот она, которую не видно вот так, да, то есть вот так мы смотрим. Ничего не видно, ничего лишнего, но если мне вдруг стало холодно, я вот так взяла, застегнула пуговку, вот так заправила, расправила, и, пожалуйста, я могу уже быть защищена от ветра, да, то есть неважно, какой у меня там платочек, не платочек, но все-таки здесь, в этом месте у меня защищено. Я не сказала, что пальто у меня достаточно длинное и немного расклешенное к низу. То есть каждый клин, каждый рельеф у меня расклешен, да, не намного, даже по центру спины. Длина не слишком большая, потому что все-таки весна это грязь, как мы знаем. И, конечно же, не хочется выглядеть неопрятной, да, поэтому длина как бы такая умеренная. Ну, в общем, кажется, я все нюансы рассказала по пальто. Сейчас я хочу все-таки показать его изнутри, как оно выглядит. Выверну полностью, чтобы вы видели все. В этот раз я обычно делаю такие изделия и не зашиваю, то есть оставляю незашитое место в рукаве, да, внутри рукава, и выворачиваю изделие через это место, а потом отдельно зашиваю. Но в этот раз таким образом не получилось, потому что пальто достаточно плотное, достаточно такое прям, поэтому через эту дырочку оно бы просто не вошло. В этот раз опять я на манекене все перекосила. В этот раз я не зашивала вот в этом месте, то есть от рельефа до рельефа вот здесь по низу, и выворачивала через это место, а потом уже все прошивала. Ну вот, обратите внимание, повторяются все линии. Вот она, даже выточка есть, вот она. Все рельефные линии. На рукаве то же самое все повторяется. Вот они, пожалуйста, рельефные линии по спинке. То есть вот такой вот. И в этот раз я не стала делать обтачку по спинке. Почему? Потому что шерсть и даже полушерсть, они очень колючие, а я люблю, когда у меня шея, ну, то есть я под пальто обычно ношу блузочки тоненькие, да, и шея как бы открыта, и это все колет шею. Поэтому я решила в этот раз не делать. Воротник достаточно такой закрытый, то есть, естественно, через воротник у меня не будет видно вот этого всего, то есть подкладки. Поэтому решила. Кстати, я еще не сказала, вот сейчас увидела, на пальто не видно вот этих линий, да, оно у меня такое пестрое. Увидела, вспомнила про выточки. Плечевые выточки я сохранила, но перевела их в горловину. И на подкладке, и на самом пальто. Я думаю, что с подкладкой все понятно. Обратно я все это сейчас выворачиваю и надену на себя пальто и покажу вам пальто на себе. Хотя я уже показывала на себе, но показывала тогда, когда еще оно было не совсем закончено. То есть оно было без пуговиц. Сейчас я покажу на себе. Вот обратите внимание, когда мы одеваемся, раздеваемся или где-то мы вешаем на вешалочку, подкладка в любом случае виднеется, да. И если, допустим, у вас подкладка будет какой-нибудь цветной, как у меня вот пальто есть, вот такое пальто-жакет, тоже на весну, но оно коротенькое, вот с такой подкладочкой. Тоже очень приятно, это все выглядит очень красиво. Кстати, вот обратите внимание, здесь у меня тоже цельнокроенный воротничок, но он достаточно маленький, коротенький. И вот об этом я и говорила. Вы можете здесь вот эту линию вести как хотите. У меня вот достаточно заостренная вот эта часть, а здесь у меня скругленная. То есть как хотим, так и воротим. Итак, посмотрим пальто на мне. Я сейчас сниму, перенесу микрофончик.
Итак, я сейчас застегиваю пальто. Еще раз говорю, что здесь у меня одна пуговка есть, а петелька еще не сделана, потому что я хочу снять мастер-класс на эту тему. Вот, пожалуйста, кармашки мои. У меня тут уже карточка лежит, уже в магазин сегодня ходила. Вот такое пальто я сейчас повернусь, чтобы вы видели. Вот так повернусь. Пожалуйста. И, конечно же, мы можем надеть поясок или ремешок. Он, наверное, скорее ремешок. Так, волосы. У меня достаточно он такой мягкий. Можно было сделать его, конечно, пожестче, но, к сожалению, я уже использовала последний флизелин. Сделала, не помню, уже 2 или 3 слоя, и все равно он остался мягким. Для такого изделия нужно флизелин пожестче, потому что ткань для пояса у меня достаточно такая тоненькая, то есть мягкая. Ну вот, пожалуйста, я его не сильно затянула, поясок. Я не стала сделать вот здесь петли делать для пояса, потому что, ну, иногда захочется без пояса, иногда с поясом, чтобы он у меня не болтался. Кстати, можно, да, еще посильнее его тут вот затянуть. Обратите внимание, у меня есть возможность и расслабить, и затянуть, то есть вот эти вот петельки я сделала из люверсов. Можно одну петельку вот так оттянуть подальше, чтобы держала пояс. Ну, вот такой, пожалуйста, пальто у меня. Такое вот. И вот что я говорила об этом. Опять же, я сейчас микрофон уберу. Вот так. Вот здесь я застегиваю. В принципе, это делается легко. И ничего не видно, да, то есть никаких здесь лишних дырок, лишних пуговиц, лишних каких-то клепок, крючков и так далее. То есть я защищена, и при этом ничего не видно, все аккуратно. Расстегиваю, застегиваю, ни петли, ни пуговицы не видно. Так, вот так. Приподнимаю воротничок, могу убрать пояс. То есть, опять же, это все по настроению, да, захотела посвободнее, пожалуйста, вот так вот. Захотела поясочек, надела поясочек. Такое пальтишко можно и с юбочкой надеть, и с брючками надеть, то есть будет выглядеть неплохо. Теперь давайте я все-таки на себе покажу кепку. И мы уже перейдем на стол, будем разглядывать, внимательно рассматривать нашу кепку. Мою, вернее. Ну вот, пожалуйста, мой полный образ. Я в кепе и пальто. Повернусь сейчас, чтобы вы видели изделие со всех сторон. Как это все выглядит. Единственный минус такой кепки, что ее нельзя переворачивать, да, то есть она должна быть строго по центру, то есть козырек должен быть строго по центру. Если мы перевернем, то это уже будет, ну, то есть понятно, да, то есть это уже будет не то. Если мы перевернем сюда, то это тоже будет уже не то. Если бы без вот этой петельки, вот этой вот завитушки, то можно было бы вертеть эту кепку во все стороны, как хотелось бы. Мне уже, кстати, жарко в пальто, оно достаточно теплое. Я уже говорила, я вчера, сегодня, я уже второй день в нем хожу. У нас уже потеплело на улице, поэтому можно уже ходить и в нем. Я очень довольна, очень комфортное пальто. Я, кстати, сейчас смотрюсь в зеркало, повернула к себе зеркало, чтобы быть... уже, чтобы видно было, да, как на самом деле я выгляжу. Можно, конечно, носить и без кепи, можно и в кепи ходить. Я вообще головные уборы ношу очень редко. Когда действительно холодно или ветрено, когда у тебя прическа, и ты боишься, что ветром ее просто снесет, ну, хочется закрепить, скажем так, да, удержать ее на месте, поэтому иногда ношу головные уборы. В общем, я сейчас все это снимаю, мы переходим на стол, и я показываю подробно свою кепку. Итак, переходим к обзору моей кепи. Ее, кстати, можно назвать кепи-картуз. Почему? Потому что она достаточно формодержащая, да? То есть она не такая мягкая, которую можно каким-то образом выкладывать на голове. Она вот как есть, так и есть. Как сшита, так и сидит.
Я сейчас расскажу все нюансы этой модели. Значит, у меня получается, обратите внимание, передняя половинка уже, а задняя половинка шире. На задней половинке имеются декоративные подрезы, вот они, в которые тоже вшиты канты, как и в пальто. Далее, необычный козырек, вы уже обратили внимание, да? Конечно, этот козырек можно сделать совершенно обычным. Это уже на вкус и цвет, но я люблю все необычное, поэтому хоть что-то у меня должно было здесь быть. Обратите внимание, опять же, пуговица, да, из основной ткани пуговица на эко-коже, то есть чтобы, опять же, перекликалась. Она не функциональная пуговица, то есть она просто пришита, так же, как и погоны и на рукавах ремешки, да, то есть там я не стала заморачиваться с петлями, а сделала просто маленькие дырочки, подрезала, потому что эко-кожа, она не разойдется. Вот у меня пуговица, смотрите. Вот эта ножка, она достаточно торчащая, да, и если бы я просто пришила, то у меня пуговица бы вот так вот болталась. Поэтому мне пришлось сделать маленький-маленький подрезик, и туда вот эту вот ножку, петельку вот эту я воткнула, и вот сюда уже именно за эту ножку я пришила, наживила свою пуговку. Вот таким образом у меня получилось. Далее, внутри все это, конечно же, делается, копируется, то есть все детали откопированы. И задняя половинка, и вот эта вот деталь, передняя половинка, и донышко, все откопировано. Здесь имеется ножка, ножка вшита до, тут 3, по-моему, сантиметра у меня вот отсюда, да, от этого места, вот так вот и до этого места, то есть полностью вот здесь ножка не прошита, ножка прошита только по вот этой части. И в ножку у меня вставлена резиночка, такая шнурок-резинка, да, и ограничитель вот здесь у меня есть, ограничитель. Допустим, когда мне нужно, чтобы моя пышная прическа, например, сохранилась, я делаю вот таким образом, то есть освобождаю резиночку и делаю кепи такую более свободную. Если мне нужно, чтобы кепи сидела более плотно, то, пожалуйста, я немножечко вот так вот подтягиваю. Я думаю, что с кепи тоже все понятно. Самое сложное в кепке было это влажная тепловая обработка. Нет специальной колодки, даже вот эта колодка, вот она, да, она достаточно, она намного меньше, чем донышко у кепки. То есть вот она достаточно свободно входит, и было тяжело делать вот эти вот влажно-тепловую обработку именно вот этих вот швов. И все равно мне недостаточно нравится, то есть не очень идеально. Кстати, смотрите. Кепи можно было бы сшить из эко-кожи. Пальто из пальтовки с деталями из эко-кожи, а кепи можно было сделать из эко-кожи, и вот здесь, допустим, вот эта часть, если вы хотите, конечно, эту часть, вот эту вот детальку, изюминку такую, можно было сделать из основной вот этой вот полушерсти, да, то есть здесь можно играть как хотите. Я вообще сначала думала, что у меня не получится, не будет сочетаться эти два цвета, потому что вот это такой грязно-синий, скажем так, потому что темно-синий, он бывает разный, да, я не умею определять цвета, поэтому как оно тут называется, не знаю. А само пальто имеет оттенки белого, серого, черного, серый разный здесь, как бы в нескольких оттенках, поэтому как бы вот я боялась, что не будет сочетаться, но в итоге, кстати, очень интересный получился комплект. Поэтому шейте, экспериментируйте и не бойтесь. На сегодня я с вами прощаюсь. Всем желаю классного настроения. Всем пока!